Итак, мои дорогие друзья, всех приветствую снова я со своим Хавейл Джулион. И я, в принципе, вот на этом канале занимаюсь автомобильным светом. Купил этот автомобиль замечательный, великолепный, который меня за 31 с лишним тысяч, почти 32 тысячи, не расстроил. Потому что здесь либо существуют какие-то конструктивные моменты, которые легко устраняются дилером. То есть вы просто приезжаете, доказываете дилеру, дилер говорит: да, окей, все, пожалуйста. Вот, по крайней мере, в моей жизни с данным автомобилем все вот так. То есть, может быть, два каких-то момента за все это время существования с данным автомобилем, китайским, как там, к 10 тысячам все рассыпется, к 20 тысяч, как же это так? Вот, это многие вот, как бы, кто не знает, что такое китайский автомобиль, они его не пробовали, они помнят еще 2000 какой-нибудь лохматый год, когда Джили, МК, Кросс какая-нибудь или М-Грант, короче, там были всякие моменты, вот, а тут вот автомобиль ходит, ездит, я в нем езжу, семью вожу, кайфую, мне прям нравится, все с ним замечательно. Но существует момент, то есть либо вы в дилер пригоняете, говорите: чуваки, сделайте, и они такие: да, окей, если это прям видно, то они берут и делают, либо есть вторые маленькие всякие моменты, которые я вам тут рассказываю, как починить собственными руками за копейки. И, друзья, вот смотрите, первый момент, если у вас подлокотник дребезжит, то есть, в принципе, вы его вот так вот трогаете, или когда едете, на него руку не кладете, он у вас ходит туда-сюда, то есть вы можете приклеить вот такие вот маленькие штучечки, просто купить, вообще сходить вот в Леруа Мерлен, любой строительный магазин, такие уплотнения продаются для того, чтобы ножки стула, мебели какой-нибудь не царапало, линолеум там или пол ваш любимый, то продаются такие наклеечки на непосредственно ножку стула, вот нижнюю часть, вот, из там, обычно такое полотно или кругляшки, квадратики продаются, вот, можно купить полотно и вырезать, как вам удобно. И, соответственно, там есть ножички вот эти вот, и вот под эти ножички вы вот так вот прямоугольнички приклеиваете. Это вот первый момент, если вдруг у вас дребезжит подлокотник. То есть решается все великолепно, очень быстро и смотрится, вот, смотрите, как завод. Прям вообще великолепно. Никаких вопросов. Это маленький вот такой вот лайфхак вам. Друзья, второй момент более серьезный, когда у вас вот тут вот над ухом вот оно прям скрипит. Да, друзья, либо дребезжит, либо еще какие-то моменты. Смотрите. Вот тут есть резиночки, вот тут, уплотнительные, то есть они есть, получается, мы вот смотрим, они есть у нас вот здесь, вот где кузов, вот тут, и есть еще и на двери, то есть вот две резиночки, вот так вот, две резиночки рядышком. Вот, соответственно, что делать с этими резиночками? Если вдруг у вас где-то вот здесь, вот где-то вот тут, вот в этом месте появился скрип, писк, дребезжание, вам кажется, что закрытое стекло, но что-то дребезжит, что-то скрипит при движении, то есть вы знаете, едете, а у вас вот звук, он как будто что-то обо что-то трется, да, есть тут брызговики дебильные, которые дребезжат, но это уже научились люди устранять, вообще абсолютно пофиг, я езжу без них, мне они не нравятся, они с завода не были установлены на этот автомобиль, поэтому я не считаю нужным нарушать законодательство Российской Федерации, все, что не установлено с завода, это вне закона, вот как-то так написано в книжке ПДД, там, допуски колесных транспортных средств и прочие всякие штуки. Поэтому, смотрите, если у вас вот где-то вот тут вот дребезжит, звенит и прочее, вот, и вы прям едете, и вас это напрягает, то есть вы прям слышите, что где-то, рекомендую сделать один простой лайфхак. Смотрите, покупаете такую смазку силиконовую, она такая продается, берете тряпку, я не знаю, вот такую тряпку можете купить, вот такую обычную, можете микрофибру какую-нибудь купить, можете вообще старые перчатки взять, самое главное чистые. Вот смотрите, берете сначала обычный обезжириватель, то есть, вот такая штука, берете обезжириватель, просто аккуратненько на тряпочку и просто проходите всю резиночку, каждую резиночку, потому что если одна начала сохнуть, то остальные точно так же, они с завода не обрабатываются, друзья, вот, как бы показала практика. Вот сначала проходите вот так вот обезжиривателем, просто легонечко, то есть ничего делать особо сильно не надо. Потом берете, соответственно, вот эту вот пшикалку, которая силикон, она прям разных фирм, получше что-нибудь выбирайте. Пшикаете на непосредственно резиночку, друзья, прям вот, и берете тряпочку чистенькую или перчатку чистенький и прям начинаете вот тереть, прям вот начинаете увлажнять саму резинку. И так всю резиночку по контуру, всю. При этом каждую дверь
две резинки на каждой двери, передней, задней, еще и в багажнике есть резинка. Ребят, пройдите просто хотя бы раз в год, то есть вот перед летом или когда начало скрипеть. Все, один раз сделайте, потом на длительное количество моек вообще можно не заморачиваться, резиночка будет прям вообще нормальной. То есть, ну, вот самое главное не допустить их высыхания. Ну, а поскольку их не обрабатывают с завода, ну, как бы, вот и происходит вот эта вот дискомфортная вещь. Так что, друзья, берите на вооружение. То есть, вот, про подлокотник я вам рассказал, друзья мои, про резиночки я вам рассказал. Поэтому, если вдруг было полезное видео, друзья мои, ставим лайки. Вот там вот внизу на канал подписываемся. Про лампочки, если вы смотрите про Хавейл именно Джулион, про лампочки можете не смотреть. Хотя тут тоже скоро про свет Джулиона будет очень много всего интересного, друзья мои. Ну и если было полезно, подпишитесь, напишите комментарий, напишите там спасибо, да, я действительно вот там тра-та-та, потому что вот, ну, как бы стараюсь помогать вам в меру своих скромных возможностей. Что нахожу нового, всегда вам рассказываю. Всем спасибо за то, что смотрели. До новых встреч. Пока.